На конкурс дети читают стихи. Анастасия Слуцкая, 7 лет. Автор Иван Крылов. Басня «Свинья под дубом». Свинья под дубом вековым наел желудей до сыта, до отвала. Наевшись, выспалась под ним, потом глаза продравши встала и рылом подрывать у дуба корни стала. Ведь это дерево вредит, из дуба ворон говорит, коль корни обнажишь, оно засохнуть может. Пусть сохнет, говорит свинья, ничуть меня это не тревожит. У него проку мало, вижу я, пусть век его не будет, ничуть не пожалею, лишь были бы желуди, ведь я от них жалею. Неблагодарная пыль, мол, вел дуб ей тут, когда бы вверх могла поднять рыло, тебе бы видно было, что эти желуди на мне растут. Невежда также в ослеплении бронит науки и учения, и все ученые труды, не чувствуя, то, что